То на кого ж працює Микола Азаров? У кулуарах можна почути таке е, твердження, що президент вказав на Миколу Яновича більшість е, разом з партією регіонів обере Миколу Яновича. А хіба президент повинен вказувати прем'єра? Чи це повинні все таки люди вказувати, хто буде прем'єр-міністром? Чи це насправді е, цей прем'єр має бути менеджером найнятим народом України? Для цього потрібно буде міняти конституцію. Для этого нужно менять соответствующие нормативно-правовые законодательные акты. Ну, ни для кого не является секретом, особенно для нас, работающих в парламенте, что кандидатуру премьера подает президент. Естественно, эта кандидатура голосуется простым большинством в самом парламенте. Поэтому здесь давайте мы либо будем по сути, либо по форме. Что касается сути, вы абсолютно правы, нам доверили большинство. Нам э, доверяет большая часть общества, значит, мы имеем Але полное право, мы имеем полное право, как лидеры э, состоявшейся выборной гонки, определять, кто же дальше будет руководить э, кабинетом министров. И это, будет И это будет Николай Янович Азаров? Это будет Николай Янович Азаров. Что? Я, Вы думаю, можете что у нас будут Я думаю, что у нас будут голоса. Давайте все-таки до 12 числа подождем. У нас еще с вами два дня. Конечно, ни для кого не является секретом, особенно для политиков, что переговоры за голоса будут идти, идти еще до утра э, 12 числа. Это будет только переговоры а за голоса, А какие вы аргументы Тем, с, с кем вы переговорите. Шли, э, як самовы, я так понимаю, шли... что мне собираются перекрестный просто допрос, но у нас тут не, есть не два ведущих, поэтому давайте, наверное... Допрос, мне нет смысла просто м, дискутировать по этой теме со своими оппонентами.